Camerounais, Camerounais, ah, Camerounais. Camerounais, ah, Camerounais. Люба, будешь скучать по Африке? Посмертно. Но штаны дурацкие. Так, не дурацкие? Так не дурацкие. Начнешь предупреждать, когда ты снимаешь. Нет, Игорь, ну возьми меня за руку, ну пожалуйста. В атаку! Кошмар, такая красота, прям вообще хочется здесь остаться на всю жизнь. Если бы тебе сейчас дали порулить, ты бы какие действия совершил? Конечно, я бы выбрал самый лучший вариант. You look old. So I present to you Alhaji Igor and Hajiya Luba. Сколько дней до приказа? А тем временем до вылета осталось меньше 2 недель, 12 дней, и мы будем в Эмиратах. Привет всем! Вы находитесь на канале Sky Trump. И сегодня в эфире заключительная в этом цикле серия про Африку. Итак, многие из вас уже наверняка знают, что в чат нас не пустили. Страницы в паспорте у нас свободные закончились, деньги тоже закончились. Малярия, третий удар окончательно доконал нас, и мы решили, что, возможно, это то самое время, что нужно возвращаться на родину. И перелетик у нас был через Дубай. До вылета у нас оставалось 14 дней, 1200 километров пути и $100 денег. Торопиться было некуда, а вот деньги экономить было надо. Такое у нас в деревне умиротворение. Закатик скоро будет. Красотища неимоверная. Целую неделю мы провели в городе Нгаундере. Здесь такая есть красивейшая гора. И мы сегодня идем на нее. Вот вершина Нгаундере. И у нас закат. Космический закат. В городке Нгаундере мы живем рядом с таким вот монастырем. И пришли сюда помолиться. На улице идет дождь, непрерывно уже почти сутки. Ну, в нашей комнатке тепло и уютно. Как дела, босс? Мы в убежище, в жестком убежище до нашего вылета в Арабские Эмираты. В Камеруне сейчас сезон манго. Вот это количество манго плюс еще 2 штуки, которые мы слопали вчера вечером и купили за 90 центов. Это порядка 70 рублей русских. Крутяк. Вот это манго растет. Такое дерево во дворе нашего замечательного католического гестхауса. И нам иногда с него дают манго, только что упавшие. Они очень вкусные. Друзья, 24 июня. И мы двигаемся куда-то из Африки. И в тот же день в России происходят события, вообще непонятные ни уму, ни сердцу. А мы двигаемся опять к Атлантическому океану с надеждой куда-то вылететь. У нас тут такой уникальный дальнобойщик. Он разгоняет свою пустую фуру до 140 км в час на спусках. И мы уже начинаем побаиваться этих спусков. Наш трак берет на прицеп другой трак. Сейчас будем спасательную операцию производить. Вот, загружаем дровишки здесь дешевые. А в центре страны они денег стоят. Итак, нас подвозят в Камеруне. Вот нам наша христианская церковь помогает, и мы двигаемся опять к Атлантическому океану, чтобы попасть в аэропорт. Подзастряли мы перед Тибати, машин маловато, трасса пустынная, но неплохая для африканских дорог-то. И как бы там ни было, все равно мы чистим зубы, и чистим их чем чистим? Пародонтоксом, да? Самая лучшая паста, как показала практика.
Это не реклама, нам еще пока не платят бабки. Ребят, вы посмотрите, какая малышка уже на голове несет вязанку дров. Такова африканская жизнь. Нелегка. Неправда, не надо вот так вот говорить. Это нормальная жизнь. Дети помогают взрослым. Моя мама сказала, что когда она росла в деревне в Тамбовской области, их было 6 детей у родителей, все дети работали, занимались трудом, они играли в планшеты. Лучше дрова таскать на голове, чем играть в планшет, в танчики. Смотрите, какие штуки здесь муравьи понастроили. Предположительно муравьи. На самом деле непонятно. Кто знает, пишите в комментариях. Их тут очень много. Встречаются и более сложные трехъярусные конструкции этих домиков. Смотрите, наша палатка стоит в зеленом аквариуме. Моросит приятный дождик, так что у нас внутри в палатке тепло, сухо и уютно. Вокруг нас непролазные камерунские джунгли. Время 6:30 утра. Вот, кто рано встает, тому в автостопе повезет. Доброе утро, страна! С утра едим манго. В палаточке. Живем в джунглях. Все как мы любим. Движемся в сторону аэропорта. Осталось 9 дней. Где-то на границе Центральноафриканской Республики и Камеруна дождь начался. Приютили нас вот здесь у костра. Мы согрелись, чаю попили. Мерси боку. Мерси боку. Вытолкать машину не удалось, ехала еще глубже. Мы все удаляемся от Центральноафриканской Республики, город Тибати. А нас там ждут коуч из Вьетнама. И говорят, нас даже кормить будут вьетнамской едой. Давненько не ели вьетнамскую еду. И вот ночью уже добрались до городка Тибати, который находится посредине Камеруна. И мы сейчас едем на вьетнамскую ферму. Последние денечки в Камеруне мы подселились на вьетнамской ферме по обработке древесины. Сейчас мы покажем вам, как можно делать деньги в Африке. Как это делают китайцы, вьетнамцы и другие друзья Африки. В этом здании вся мебель, она уникальная и сделана из деревянных плит, которые весят, реально они весят много тонн. Это же все литое дерево, представляете? А это наш домик снаружи. Классный барак. Мне нравится в таком жить, там пахнет деревом. И все очень чисто, и вода течет из-под крана, и туалет белый. Что еще нужно для счастья? Еще там еду дают. Я бы взяла вьетнамский ретрит на недельку вообще. Ребята нам предлагают хлопнуть винца, но мы говорим, что мы не пьющие. И тогда достали газировку. И тогда нас выгоняют из дома. Вот. А Бог сегодня на ужин послал рис. Вот эту штуку они нажарили. Зеленую с огорода. Это курица, да? Угу. Вот. И какой-то суп, и яичница. Яичница для любых. Ну вот наши теплые вечера в Камеруне. Сейчас мы споем.
Vậy mà em nhớ không thấy anh rồi, buồn đau anh không biết tan với trời. Nước đất lòng sao anh nhận lại vòng cầu. День 3. Третье наше уже застолье. Тут мы жируем в последнее время. Даже уезжать не хочется. Обзор обуви, которую мы носили 2 года. Ботиночки Кечо, которые носила Люба, не снимая. Что произошло? Посмотрите. Подошва вот так вот отклеилась, и это уже все, это смерть. Потом всякие вот эти вот кожаные штучки, они тоже отходят. Задники, ну, я сказал бы, допустимый износ. Носик, все так же держится. Все-таки Кечо, скажем так, неплохая обувь. Что произошло с ботинками Лова, в которых можно идти до 6000 метров? Посмотрите на подошву. А Кечо подошву покажи. Подошва сносилась на 30% на пятки, в то время как Кечо неплохо себя показал, хотя вот здесь вот тоже уже Люба ходит по земле. А вот здесь такая рана, которая тоже несовместима с жизнью. Носы. Здесь нос еще жив, а на другом ботиночке уже скоро тоже я начну ходить по земле. Пятки здесь, но также износ, но допустимый. Итак, ботинки за 2 года приходят вот в такую форму. И на них еще можно куда-то сходить, но не выше 5000. Городок Тибати, ничем не примечательный, находится в самом центре Камеруна. А мы идем к озеру, которое находится здесь рядом. Смотрите, какие мечи и камерунцы. Бились за свою независимость этими мечами. Quelqu'un. Maintenant là, c'est pas encore fini. Ça là, il va encore taper, bien aiguiser ça. Ouais, Très belle. c'est comme ça. Merci beaucoup. Thank you. Akwai fulfulde sabta. Aran mota fulfulde gotel mai. Kai wada fulfulde ba dai. Wani kudi? Смотрите, какие в Тибете классные булочки продает мальчик со своей головы. А у нас нету сдачи, он взял нашу 5000-ную бумажку и побежал за сдачей. А булочки здесь оставил. Все, бросил, счастливый побежал. Такая красота у нас в Африке. Преследует постоянно. Тоже Камерун. Это мы не возвращаемся еще в Свазиленд, а вот такие здесь горишки прекрасные. Ребята, это наши подвозители. Они прекрасные. Единственная машина на всей дороге. Вытащили вообще из такой задницы. Мы уже начали думать, что делать, если мы опаздываем на самолет. Друзья, посмотрите вокруг, какая красота. Но мы застряли, потому что сделали новый мост, но еще не доделали. А проехать невозможно. Не знаем, что делать. Будем думать.
Ребят, ну вот это так выглядят настоящие заправки в Камеруне. Те заправки, на них продается безумно дорогой бензин, который никто не покупает. Но есть вот такой контрабандный бензин из Нигерии, который во много-много раз дешевле. Его продают в бутылках в пластиковых. А мы благодаря этому человеку опережаем график нашего движения. Сегодня уже будем в Яунде, вообще Эстибате за один день. И отдыхаем там денек, опять у нас Яунде развлекательный. И потом едем в аэропорт и вылетаем в сказочную страну Эмираты. Мы не были уже в цивилизации многие годы и наконец возвращаемся. Встречайте нас. Dona men ke tak bom manje kona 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 ne moment kwana maye dying me Dona men ke tak bom manje kona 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 ne moment kwana maye dying me. Человек, который нас подвозил, его зовут Яя. Он оказался величайшей душой камерунцем. Мало того, что он нас довез от Тибати до Яунды, он пригласил нас к себе пожить на 2 дня, а потом и вовсе купил нам билет на VIP-автобус до Дуалы. Представляете? Refaire la cuisine de maman Suzanne, de la grand-mère Thérèse, parce qu'elle n'a pas dit tous les ingrédients qu'elle mettait dans sa sauce, parce qu'elle voulait le garder jalousement. Et au final, il y a des produits comme ça. Нас привезли на смотровую площадку. И здесь Яунде как на ладони. Вот смотрите, здесь сколько людей. И белых, и всяких, которые фотографируются. Here is Mr. Yaya's family. We salute SkyTram. Супер Ю, новый супермаркет для нас. И для Яунды тоже новый. Так, сейчас мы вам покажем, что в буржуйских супермаркетах лежит на полках. Это все только для зверушек. Знаете, в этом буржуйском супермаркете есть даже эклеры. Это какой-то кошмар. Друзья мои, ассортимент богатейший, а цены космические, да. Улетаем. Смотрите, это суровый камерунский маркетинг. К бутылке масла прилеплен скотчем хозяйственное мыло. Народное предложение недели. Мы захотели купить Игорю шмоточку, в каких ходят мужчины в арабских странах. И Яя нам сейчас показывает, что можно выбрать и что почем. Очень правильно зайти с местным человеком, потому что Яя говорит, что если без местного, то задерут цену в 3 дорого. You look old. Ah, c'est très joli. Ну вот, Люба совсем омусульманилась. Люба, скажи пару слов в свое оправдание. Наш друг и хозяин Яя, он ровесник Игоря. Но он такой же, как и Игорь, энергичный. Вот он хотел купить кукурузу и уже там ее стоит жарит, потому что другие люди не могут жарить как надо. Эта штука называется келиба. В конце нашего кенийского приключения мы наконец-то узнали, что именно из нее добывают хинин. Тот самый хинин, который панацея от малярии. Это орешки колы, которые мы уже вчера пробовали. Они действительно обладают тонизирующим эффектом. Ну и на прощаннице покажем вам кассаву. This is very good. It has vitamin, a lot of what you call amidon, vitamin D inside. Okay, assalamu alaikum. Впервые в нашем путешествии у нас появилась возможность подсмотреть за мусульманской семьей, где есть 2 жены и 1 муж. Вот у Яи как раз было 2 жены. И если тот комплект синее платье и серый костюм Игоря нам подарила жена по имени Шалима, то вот эти черные платья и белый халат Игоря, это нам уже подарила жена, которую зовут Аиша. Спасибо большое всем.
замечательные наряды будем носить. А теперь пообедаем, чем Бог послал. Ребята, и это человек, который все это наготовил. Таким офигенским был наш крайний ужин не только в стране Камерун, но и крайний ужин в Африке после 2 лет путешествия по этому черному континенту. Спасибо большое Яе за то, что он сделал этот вечер таким запоминающим. Друзья, омажорились окончательно, и нас сажают вот в такие вот комфортабельные вип-басы. Спасибо огромное этому человеку. Его зовут Яя, и он привез нас из Тибати сюда, в Яоунде. Мы у него пробыли 3 дня и отправляемся уже в Дуалу, откуда у нас будет перелет в Дубай. Люба, скажи, как самочувствие? Прекрасное самочувствие, оказалось так легко путешествовать последние дни по Камеруну. Ну все, ты уже автостопом не ездишь, да? Да, мы теперь в автобусах на VIP креслах. Вы посмотрите, даже они регистрируют багаж, и в случае, если он потеряется, они компенсируют. Ну, хотя, думаю, вряд ли, наверное, Люба, да? Или... Ну, нам только что сказал Яя, что компенсирует. Яя не врет. Вот так, друзья, в зале ожидания автобуса в Камеруне, чтобы поехать в Дуалу, нас поют чаем и булочками. Очень вкусно. Докатились до булочек. Наша крайняя ночь в Африке, город Дуала, решили не мелочиться. Взяли номер с кондиционером, стоит 10 тысяч франков, это $15. Вот. Но как-то все очень прилично и чистенько, и Игорь... В коридоре картины, посмотрите, это же галерея, черная женщина. Ну, еще одна плаза, на этот раз в Дуале. Мы сходили в магазин Carrefour и закупили там бомж-набор. И сегодня отмечаем наш отлет. Ура! И даже в Carrefour, в супермаркете, в Плазе, в Дуале продается этот фрукт, который лечит кинин. И здесь написано его название. Он называется кинкелиба. И стоит вообще недорого. 775 франков за килограмм. И вы никогда не будете болеть малярией. А это, пупсики, аэропорт Дуалы. Такая здесь нехитрая торговля. Все те же самые тряпки, что и по всему Камеруну. Пассажиры, ожидающие своего вылета. Вот там заветная дверца, чтобы вылететь в Найроби. Но еще надо отстоять вот такую чертово длинную очередь. Сейчас будешь плакать. Если получу посадочный талон. Итак, ребята, мы сидим на посадке. А это значит, что наше большое двухгодичное африканское путешествие подходит к концу. И вместе с тем начинается наше 4-дневное путешествие по аэропортам мира. Потому что полетик у нас дешевый, но очень замудренный. Сейчас мы перелетим из Дуалы в Найроби. Там проведем сутки в накопителе. Из Найроби потом у нас будет в Дубае. 1,5 суток в Дубае. И мы летим в Москву с победой. Но мне кажется, мы никуда не долетим. Ему всегда так кажется в самолете. Всегда. На этом наше африканское путешествие закрывается. В какой же следующей стране Игорь откроет эту дверь? Подписчики, пишите свои варианты в комментариях.